Этот инструмент искусственного интеллекта мгновенно создаст звуковые эффекты для ваших видео. Видеомодели ИИ становятся все более совершенными, но есть одна большая проблема. В созданных роликах нет звука, и тут на помощь приходит MM-аудио. Эта модель преобразования видео в звук анализирует ваши ролики и автоматически генерирует звуковые эффекты, идеально подходящие к происходящему. Есть два способа использовать MM-аудио. Первый – перейти на repliki.com, нажать на Explore и выбрать MM-аудио. Затем загрузите свой видеоклип, добавьте текстовую подсказку и примерно через 10 секунд получите свой клип со звуковыми эффектами. Эта модель обойдется вам около 0,8 цента за прогон, что дает 125 прогонов за $1. Способ номер два. Зайдите на сайт pinokio.computer, скачайте и установите браузер Pinokio. На начальной странице выберите MM-аудио и установите его одним щелчком мыши. Это позволит вам бесплатно запустить модель на своем компьютере. Для достижения максимальной производительности вам потребуется не менее 16 гигабайт оперативной памяти, графический процессор с 4 гигабайтами видеопамяти и достаточно места на жестком диске.